От чего чихает кошка? Все чаще всего думают, что это аллергия. Но доказано, что в 90% случаев кошка чихает от вирусных инфекций. И вы скажете, ну откуда какие вирусные инфекции у моей кошки? Она сидит дома. Но все дело в том, что она может получить эту вирусную инфекцию даже с молоком матери, внутриутробно. Кошек вирусных инфекций в разы, в десятки раз больше, чем у собак и у человека. А проявиться эта вирусная инфекция может от любого стресса. Чтобы понять, есть ли инфекция и какая, существуют специальные анализы. А как лечить ее, подскажет ветеринарный врач. Отправь другу кошатнику.